Если ребенок может зайти и там, сесть с родителями, чтобы за ним следили, опять же. потому что бывают такие моменты, когда э, мы показываем фильмы о космосе, они очень завораживают, и действительно вот, можно забыться иногда, что вот, ты сидишь на стуле, а они летят где-то в космосе. Были такие случаи на море, опять же, люди абсолютно трезвые заходили, они просто падали со стульев. У некоторых кружилась голова, но опять же, это есть определенные проблемы у людей могут быть, со здоровьем. Соответственно, ну как бы нужно, если чувствуете, что там вам стало плохо, лучше уйти. Ну я думаю, такого не будет, потому как это очень такие единичные, редкие случаи, буквально там один-два было за всю историю. По поводу фильмов, это фильмы будут научные, фильмы развлекательные, будут даже музыки для детей. Я думаю, нужно прийти и посмотреть. Работаем мы с 12 до 22.